В Верховной Раде создана целая комиссия по расследованию трагедий, которые произошли в Иловайске и в Дебальцево. Напомню, это те самые трагедии, о которых говорили сначала, что никакой трагедии нет, а потом вдруг выяснилось, что кто-то виноват. И вот в Киеве решают, кто виноват, друг в друга тычут пальцами и бросаются обвинениями. А в это время я вам покажу мнение простых бойцов. Это видео было найдено на флешке, оно было записано, а флешка найдена в кармане мертвого сепаратиста. Обнаружили его украинские солдаты и переслали мне. Конечно же, однозначно надо делать скидку на то, что люди, которые рассказывают о том, что было в Дебальцево, находятся в плену. Насколько я понимаю, они, наверное, до сих пор находятся в плену. Однако же, там есть вещи, которые из серии нарочно не придумаешь. Там построение под минами. В общем, смотрите. Лазаренко Александр Юрьевич, 40-й отдельный мотопехотный батальон. Ехали из Дебальцева в Артемовск для получения почты. В Логиново попали в плен 9 февраля 2015 года. На тот момент, когда выезжали, потерь было до 10 человек. Приблизительно так. Но это именно по 200. По 300, честно, даже без понятия. Был свидетелем, когда привозили уже 200-х. И забирали, получается. Потому что командование устраивало построение, когда по лагерю шел обстрел с минометов. И люди стояли, получается, и вроде как, по идее, боевые действия, а все строятся, считают политинформацию, читают экономику, сколько Украина взяла кредита, а все стоят, получается, и по лагерю, получается, идут пристрелочные обстрелы. Пока именно в лагерь не попала первая мина, то не прекратились эти построения. Мы предлагали комбату переехать еще, как только начались пристрелочные выстрелы по лагерю, то он сказал, у меня приказа нету, мы не будем никуда переезжать. Ну, догадывались, но попытки не давало руководство принять попыток для того, чтобы переехать хотя бы куда-то. Ну, этого я знать не могу. Ну, по крайней мере, тогда, когда звонил, то в большей степени родственники занимаются. Звонят в СБУ, волонтерам, куда возможность, сюда звонили, узнавали. А командование даже так вот. Как жена говорит, что мы взяли его машину, взяли с собой замполита и уехали без его приказа в Артемовск. Хотя он лично дал нам приказ ехать в Артемовск за почтой. Старшина Глондар Сергей Викторович, 1988 года рождения. 3-й отдельный полк специального назначения, город Кировоград. 16 февраля командиром группы была поставлена задача на сопровождение колонны в город Дебальцево. По его словам, колонна перевозила боеприпасы и продукты питания. Туда колонну доставили, на обратном пути задача была вывести раненых и убитых. В районе 11 часов 16 февраля выехали со штаба 128-й бригады. На выезде из города Дебальцево колонна попала в засаду. БТР, в котором находилась наша группа, был расстрелян с РПГ, в результате чего попал в плен. При попадении в засаду командир группы и один из командиров отделения погибли. 3 человека получили ранения, 2 из них тяжелые. Я думаю, что им известно было то, что там находится котел. Уже был организован. Тем не менее, приказы отдавались. Нет. Нам говорили, что там никакого котла нету. Езжайте, все будет нормально. Интернет. Домой звонили. Говорили, что по телевизору показывают, что котел уже Дебальцево. Думаю, что можно было бы обойтись и без потерь.